Приветствую вас на видеоканале Outdoor Offroad. Хочу представить себе гениальнейшее изобретение японских японцев, которые китайцы воплотили примерно в 15 раз дешевле, чем это сделали японцы. Как назвать, не знаю, жаровни, не жаровни, в общем, какой-то, в общем, fireplace это называется по-английски, очень точно выражается вообще практически все на английском языке, по-русски я пока не придумал. Если у вас будут мысли, пожалуйста, напишите в подписи, о чем речь. А вот такой вот штуковине. Сеточка на ножках. Ну вот что еще надо, да? Смотрите. Если еще под эту сеточку положить кусочек стеклоткани, чтобы пепел, который сыпется, не был горячим, ну как бы не поджег возможную подложку горючую, вообще совершенно гениально. Это первый, так сказать, запуск вот этого вот устройства, этого fireplace. В комментариях, вернее в подписи будет ссылка на место, где я его купил. Стоит недорого сравнительно, пока, по крайней мере, надеюсь, эта цена сохранится. Более серьезные испытания я проведу чуть попозже, пока это вот первый запуск, что называется, такой обзорный. Если хотите посмотреть, что в результате получится у меня из полноценного теста, подписывайтесь, ставите лайки, дизлайки, комментируйте. Всем спасибо!